приветствовать вас на канале Freight Forwarding Story. Меня зовут Дмитрий Савенков. Я являюсь э, учителем и коммерческим руко руководителем компании Мирланд. И сегодня со мной мои коллеги Дмитрий Гончаров, соучитель и руководитель компании Лукро Польска, и Роман Аколович, соучитель и руководитель компании Консолайн Польска. О чем мы сегодня будем говорить? У нас на канале мы недавно обсуждали реформы таможенной службы и насколько Украина близка в своих намерениях и движется в сторону реформ э, стандартов таможенного оформления грузов в соответствии с законами, э, принятыми в Евросоюзе, в Унии Европейской. Сегодня мы поговорим о другом. Сегодня мы поговорим о непосредственно операционной работе экспедитора. Все мы втроем. Здесь после начала полномасштабного вторжения на нашу родину имеем практический опыт работы в портах Евросоюза. И спасибо вам, что вы присоединились. Давайте обменяемся мнениями и обсудим, в чем же все-таки на сегодняшний день заключается разница между операционной работой в портах Одессы. И вообще, насколько мы близки к тому, что мы видим и с чем сталкиваемся ежедневно здесь. И вообще, движемся ли мы в эту сторону. И что нужно сделать, чтобы двигаться в эту сторону. да? Давайте проговорим такие вещи, как вот... Дима, ты у нас единственный здесь являешься членом ОМЛ. Членом правления. Членом правления ОМЛ. Потому что и недавно членов да. много, да? Слава Богу, да, пусть простите, будет больше. Простите, простите за да. И недавно на... В собрании поднимался вопрос о возможном лицензировании деятельности экспедиторов и перевозчиков. Мы об этом обсудим позже. Да? Также давайте сегодня еще проговорим по обсудим такую простую операцию, как, например, вывести контейнер. Да? А Рома у нас как самый большой эксперт в работе среди нас присутствующих по сборным грузам. Расскажет, в чем заключается разница вытащить контейнер с... С терминала на холодильник или здесь вывести куда-нибудь на склад и расформировать, да, особенно с точки зрения мытной службы и так далее и тому подобное, да. Ну и прочие все наши прелести, документальные и так далее. Ну, тогда с чего начнем? Ну, как всегда, кто виноват и что делать? Ясно. Тогда с лицензированием, да? Расскажи, пожалуйста, Дима, расскажи, пожалуйста, подробнее, что обсуждалось, как это видится правление ММО и вообще какие инициативы. Инициатива, я слышал, была от руководства компании ⁇ Ломан ⁇ наших коллег, да? Ну, я лично эту инициативу слышал, мне тоже передавали на слова, что было с их подачей, но это достаточно интересно, объясню почему. Во-первых, сам вопрос лицензирования, он же муссируется, мягко говоря, уже ну, 20 больше 20 лет. Ну, достаточно больше, давно. Больше 20 лет. Э, на разных стадиях. Э, я все, прошу прощения. Да. Вот я перед Амео, я последний раз об этом слышал еще до второго дня в девятнадцатом году в рамках Киевской логистической школы. Ну, мне возможно. тогда предлагали, собирали инициативную группу для того, чтобы разработать какую-то методику и так далее. Здесь, наверное, важно разделить какие как бы цели мотивация то есть когда ты хочешь понять чего ты достигаешь либо не достигаешь какая мотивация у инициатора если при всем уважении к этой компании о ломане, если мы смотрим с позиции того того что мы хотим внести лицензирование чтобы ограничить в разумных каких-то рамках конкуренцию зачистить рынок, да, ну так именами. давай, да, да, ты выстрелил в упор, окей, зачистить рынок или, скажем так, избежать ухода сотрудников, это старая больная такая ситуация на украинском рынке экспедирования. Сделаю небольшое отступление в сторону, там кто знает, кто нет, но постоянно действующих, не знаю, как сейчас, статистики этой точно нет но постоянно действующих кто-то делает полторы две тысячи в месяц или до войны делать кто-то делает 10 контейнеров до 500 компаний и практически все они ну, да. а, лоцированы в одессе понятно есть офисы в киеве в харькове но основной центр протяжения само собой что такая дикая конкуренция всегда вызывает достаточно нервную ситуацию на самом рынке как сотрудник компании, которые были номер один на рынке, когда я был сотрудником, директором, как сотрудник украинской компании, которая там с 15 по 19 год рванула в десятку, я уже в Укро говорю, и последние три года перед войной полномасштабными были в топ-3, я постоянно участвовал, ну как участвовал, пересчитывал эти рейтинги своими руками, собирал статистику. Интересный момент. Дело в том, что я не знаю, на каком рынке это еще Соответствует, не соответствует. В Украине, контейнерному экспедитору, лидер рынка, неважно, сегодня это Гол, когда-то это была уже, к сожалению, умершая компания BLFISERS, когда-то кто-то еще был, лидер рынка никогда не контролировал больше 6%. 6% рынка это номер один в Украине. То есть настолько Тонкий слой масла по бутерброду, порог, вхождения в топ-10 в Украине для контейнерных xp 1,5-2% рынка. Ты уже в топ-10. То есть уровень конкуренции дичайший, я бы сказал. Сама маска это, пожалуйста, довини, сколько это было контейнера, чтобы все понимали приблизно. какой это. Но я так, процента, я, я процент... так не помню. Я тебе Только скажу минус. Я тебе скажу, что uh, первая трийка ну, не переверяет перед нашим. Mm -hmm. цими... Сходом я ті цифри не перевіряв. Але як я пам'ятаю, то в перша трійка, ну як у нас було там у Гола, там у Тереса, то там було десь по 20, 16, 20, 30 тисяч контейнерів. Ми грім не про те, ми грім про штуки на рік. А порог ходу в десятку, ну це буде вже за рамками цього заходу. Але я тобі можу, потім, якщо буде цікаво, підніму свої цифри. Воно є з національному рейтингу. Якщо я пам'ятаюсь, хай люди мені пробачать. там, ну, где 5-6 тысяч на год, что-то такое, вот э, 500 контейнеров, плюс-минус, разумеется, там, если ты Это це. 500, ты уже, ты стукаешь у топ-10. Ты же входишь. Ты же стукаешь, ну, до mm -hmm. тысячи, там, до mm -hmm. 500 тысяч, вот это ты уже, напевно, стукаешь. Mm -hmm. И тут очень важный момент, как бы, дьявол же в деталях. Э, тема ограничения деления компаний, причем рынок украинский, ну, там, если будут слушать молодые участники рынка, сотрудники, они этого не помнят. Если будут слушать тех, кто давно работает, они как придумывают улыбнуться. Было несколько этапов, когда рынок перетрусил. Был очень сильный э, всплеск на рынке в 2001 году, когда из блэков отвалились люди и создали будущий ломан, кстати. Был 2007 год когда в очередной раз перетрусила Блэков, когда сильные качели были в Фармаге, которые на пару лет затянулись, а, когда, по-моему, у Ломана тоже 24. были очень серьезные качели. Как-то совпало у ну, каждой компании, как в том романе, каждая семья несчастлива по-своему, были эти перетрубации. Мы не... Все по Азидису, да? Рассвет. Ну, то есть это, это проходили, проходили, да. проходили, проходили, уходили другие компании. Сейчас ну там не буду называть названия, потому что этот процесс идет, но одну очень крупную компанию очень сильно телепать, прям очень сильно. Ну не знаю, наверное, ошибка инвестора, который компанию выкупил. Не хочу называть названия, будет некрасиво, потому что люди. Все все узнаем, мы все все узнаем и все все услышим. Да, да, все все да, там, дай бог, может быть, люди справятся. Да. То есть я я закончу. То есть, здесь здесь какой нюанс? Всегда был соблазн у тех, кто немножко забрался вот на эту пирамиду ограничить приход новых игроков. Отсюда и возникала вот эта одна из концепций ли, ну, лицензирования, ограничить. Скажу больше, на каком-то этапе своей профессиональной жизни я тоже эту концепцию поддерживал, потому что эта дурная конкуренция раздражала. Дурная... Ну, то есть для того, чтобы стать экспедитором в Украине, надо зарегистрировать частное предприятие, подписать договор и пошел... На и купить тысячу, компьютер. На тысячу гривен. Да, и купить, тысячу компьютер, гривен. Да. Да, купить компьютер, да. И купить компьютер, и все, да? Ну, большая, это как бы да? Большая ошибка очень многих людей, которые отделялись и уходили, это видно по результатам того, что они в рейтинге где-то там вот за далеким углом, даже не за пятым, а за двадцатым. Что доказано годами уже. Хороший sales, это не всегда хороший администратор. И есть десятки примеров, где люди уходили, создавали. Кто-то с помпой, у нас Дима, с Димой вообще знакомы, опять же не хочу да. это назвать, которые там офисы на несколько сотен метров. Не получалось, люди потом сворачивались. Кто-то небольшой офис, но не смогли разогнаться. но ну, какой-то свой кусочек рынка отделяли. И это всегда крупных игроков раздражало. Это правда, кто бы что ни говорил. И отдельная концепция, до которой, мне кажется, ты уже доходишь, наверное, пережив какие-то перетрубации своего профессионального времени. Это когда ты понимаешь, что не страшно, что люди работают. Они имеют на это право. При всем уважении компании Ломан, я сожалею, что так часто упоминаю. Если бы была лицензия, которая ограничивает работу, Ломана бы не было. Но тогда не было бы развития компании, которая показывала отличные результаты, тоже в топе, заслуженно, развила очень много бизнесов и офисов за границей. Ну, давайте начнем с того, что мы все, да. Мы все когда-то... Мы все откуда-то когда-то да, вышли. Да, ведь... Мы и все, я... и более того, идем... Метаморфозы и трансформации ты, ты знаешь, происходили несколько да, ты раз. Ты знаешь, да? есть такая старая таможенная шутка, э, в ходе следствия самое главное не выйти на самого себя. Да, мы как бы сами все <laughs> вот, Мы все, <laughs> то есть вот, будем говорить откровенно. Мы выходили когда-то да. в свое время из Фармага, который считали Абсолютно, Абсолютно то Потом у нас был Фарконт, с которого мы тоже там по другим причинам расходились. У Рома тоже достаточно цикавая история. Есть, ну, у меня больше европейский подход, но также стоит конкуренция. Действительно, вона, чем больше тем работает компания и корпоратив бизнес, и западные наши, так сказать, которые не понимают, как оно працює, почему так. Но, грубо говоря, Дима есть свои плюсы и минусы. Есть люди, есть право, есть свои, там, То есть, есть фактор, есть человеческое право иметь свое там что-то, ошибку, право на зміну. Ну, так я хочу продолжить, что когда ты сам уже проходишь какие-то оперативные в свое время часть сотрудников Black Sea где я был сотрудником, уходили не потому, что хотели… Этого, да. а создалась ситуация внутри компании. Ну, создалась причины ситуация. Причины, он, Но не вопрос, вопрос: в чем? Если бы были такие жесткие ограничительные меры, значит, сегодня ни у меня, ни у моих коллег не было бы возможности работать. Что тоже несправедливо. Я просто да. что, когда ты сам уже к этому вызреваешь, ты понимаешь. И я плавно подхожу к тому, о чем говорилось на АМЕУ и какая позиция практически всех, без заключения членов правления, о чем обсуждалось, дай я 5 числа. Вот совсем недавно было правление как да. раз на эту тему. Не то, что единогласно, пусть разными словами, общая позиция какая. Нет проблемы в том, что люди начинают бизнес. Проблема в том, как они его ведут. Насколько да. профессионально они его ведут. Компетенции. И, правильно, компетенция. Поэтому всего компетенции. Поэтому ключевой вопрос, наверное, в лицензировании или в какой-то его форме, это не вопрос ограничения свободы предпринимательства, что само по себе глупо. Глупо. А вопрос создания конкурентных условий для настоящих профессионалов. Не соответствуешь, не участвуешь. В чем может быть соответствие? В оценке твоей финансовой спроможности, в оценке твоих компетенций, в оценке понимания, что ты делаешь, и в оценке твоей ответственности. Ну, вот давайте рассмотрим такую ситуацию. Да? Я целиком сгоден, вот моя властная думка по поводу лицензии. Я считаю, что рынок должен быть регулированный, да. Но это, опять же, если мы идем и мы говорим про унию европейскую, да, то это как бы прежде всего свобода людей выборов. На что интересует в данном случае? Ты правильно говоришь, да, там компетенции и так далее, да. И самое главное, чтобы учитывая реалии нашего государства, тут как бы отсутствовало коррупционное составляющая, Я добавлю проблему. Про сейчас, коррупционную. Да, сейчас, да, да секунду. Да. Да. Вот давайте, mm. вот какие требования для получения лицензии, например, здесь в Польше, они же простые, элементарные. У тебя должно быть 50 тысяч на счету, причем эти деньги могут зайти mm -hmm. и выйти. 50 Но тысяч разница, евро? Да, евро. Евро, уточню. Да, евро, да. Но вопрос в чем? Вопрос в том, что через год тебя могут проверить, если у тебя будет фирма-болванка нерабочая, у тебя лицензию отзыву. Проходил, расскажу. Сейчас, секунду. Да. Второе, какое там требование? Это должен быть человек с профильным образованием. Вот тут, мне кажется, самое уязвимое место у нас – это с точки зрения профильного образования, потому что мы все прекрасно знаем, что менеджеров по продажам логистических услуг у нас нигде никто не готовит. Да? То есть даже если мы возьмем высшие заведения здесь в Польше, там Познань, Вроцлав, они логистов готовят складских работников. Да? То есть это надо брать полпрограммы складского работника, а потом программа какой-нибудь морской академии в Мальме, которая учит там, судоводителей, и вот это потом как-то объединять для того, чтобы получить того специалиста, ну, еще возьмем транспортные вузы, автодорожные, которые готовят людей, которые, ну, а если мы говорим о мультимодальной перевозке, то тут полностью самообразование, внутренние программы, да, и после второго пункта, третий пункт, это полис страхования ответственности. Да. Извините, да? Вот я, это как бы вообще отдельное страхование, отдельная тема для беседы. Но когда я, допустим, сталкиваюсь со своими иностранными коллегами, когда мы разбираем какой-то случай с порчей груза, мне первый вопрос, который говорят, а груз был застрахован? Я говорю, нет, у нас никто не страхован. У а нас 90% рынка не занимается страхованием. Я говорят, это да как? У нас, если говорит, у нас вообще экспедиторы виновны не рассматривают, если что-то происходит. Если нет страховки на груз, до свидания. То есть никакая там ответственность и так далее. Так ну, от, ну, от ну, требування ну, прости, да? тобто, я так, Моя думка, ну як ти казали, ти, Дмитро, ти, Дмитро, що немає чіткого раз, поняття, то там, я думаю, чи треба, чи не треба, тому що у кожного воно по-різному і звучить, і по-різному хтось це бачить. Але я також згідно з вами, що воно повинно бути. Тільки ми зараз дивимося, які це мають бути фази, тому що ти нічого зразу оригінального не придумаєш. Перше ну, питання, яке може виникнути про компетенції, так? поки ми не побачимо щось, у нас немає компетенції. Ми повинні щось зробити, щоб показати компетенції. Ну, Це і другий вже, сказати, складова цього успіху. Так. І навіть ми, ми з вами як тут робили свою роботу, ми ж компетентні люди, компетентні. Ну, Але на польському ринку, напевно, кожен з нас має стільки досвіду додаткового ну, позаштатної компетенції, який, в принципі, і показує. Ну, добре, що так, ми так. хоч так зробили, так? хоч ми, ми зараз сидимо, тому що ми вважаємо. Щось пройшли, щось доказали не тільки в себе в Україні, Нічого але тут якщо да. хто ж взяв за руку і провів би, да, то да, дорога да, була легше, легше, легше була швид... швидше і легше на да, одне тому, але з друг боку я тільки за одне е, хочу зауважити, що е, підтримати вашу вона повинна бути, тому що навіть е, Дмитро говорив таку статистику, що близько 500 компаній. Ми також це ведемо, бо працюємо з експедиторами. Зараз по війні ми робили такий е, дуже такий поверхневий аналіз. Тобто ну, зараз так не зробиш е, коректно. Mm. І, аналіз, і так? статистики немає. Близько 150-160 компаній, які ще балансують. балансують так? Хтось успішний, хтось менш успішний, так, але вони балансують. І якщо було це ліцензування, так воно би дало зразу нам оцю статистику, що більш-менш 160 компаній думають хоча б на два роки вперед. Так, так. Ну, так. тобто є якась міні-систематизація бізнесу, мінімум чогось. А в першу чергу, хто прийшли, не пройшли би ліцензування це ті компанії, які ну вибачте за, ну, за таке слово, там де бюджет менше тисячі гривень в е, статутний фонд, яка може бути відповідальність перед клієнтом, якщо тисячу гривень. Тобто, ну це ж навіть не серйозно не компетентне партнерські відносини виходить. У мене по поводу відділення. Я згадував свою першу реакцію, коли мене спросили, коли отримав ліцензію, там на який срок беремо там на 5 років чи на 15, что-то я не, могу ошибиться. Я подумал, тогда какими люди категориями, категориями мыслят 15 лет, да, думаю, о, а разница какая 300 долларов, там, ну, что-то 1500 злотых тогда было, 1200. Говорю, берем на 15 ну, или 20, там, я не помню то есть на максимальный срок, ну как бы, то есть люди, тут сам подход, да, то есть если ты как бы это оформляешь и идешь, то ты как бы рассчитываешь на то, что ты будешь работать не под каким-то грузопотоком временным, да, там лес на экспорт надо отправлять, да. помните, да, как да, было, да, да, ну, там да, были да. лидеры в десятке, три компании, которые, которые... шарашили лес, тогда, извините да. за такое слово, да, да? Да, да, ну а так далее. Я хотел бы добавить еще важный момент, тут мы говорим о том, компетенции, опыт, деньги и прочее. Вопрос, который еще обсуждался, причем тут надо что отметить, немножко порекламирую АМЭУ, но оно того заслуживает. И если нас будут слушать компании-экспедиторы украинские, которые не являются членами АМЭУ, настоятельно рекомендую деньги поступлению посильные. Польза однозначно есть, потому что вы всегда получаете материалы, которые происходят, вы всегда, то есть что-то на рынке, вы получаете дополнительную аналитику, вы получаете законодательные инициативы, вы имеете право быстро прибежать с какой-то проблемой, все это работает, поэтому это инструмент абсолютно ну, точно рабочий. Миссия образовательская он, он, есть. Она минимум. рабочая 100%. Так вот, вопрос же лицензирования на АМЛ поднимался не первый раз, но не так давно два месяца, месяц, не помню, время летит, как всегда. Было переизбрание правления, там кто-то там по своей инициативе оставил, кого-то переизбрали, меня спасибо, там, что люди верят, уже переизбрали, остался, у нас там 10 человек. Так вот, в прошлом правлении был у нас Александр Михайлович Михайлюк, это многолетний директор и собственник компании Trace, кто в Одессе там работает, знает эту компанию, слышали, она всегда занималась брейкбалком, была когда-то в лидерах. Он правильно говорил, что ребята, когда это обсуждалось еще старым правлением, там, год или полтора назад, он говорил, ребята, я человек опытный, поймите правильно, как только мы захотим делать лицензирование в Украине, мы тут же должны назначить кого-то, кто его будет делать. А тот, кто будет делать, мы, грубо говоря, это я уже от себя добавляю, а мы кому-то, да, мы кому-то отдаем петлю на свою шею. То есть, ну, а, не было коррупционной а, составляющей. Абсолютно да. верно. И я не хочу называть, но один человек, кто захочет, поймет, человек, профессионал моего мнения, мое мнение высокого класса, вышедший, выросший в Одесском порту и работающий уже давно там в сфере и МПУ и Министерства и прочее, может быть, уже не работает, не слежу за карьерой. Но он в свое время говорил, ребята, вот было как-то обсуждение. Если я там, то понятно, что никакой коррупции не будет, потому что я понимаю, как это важно. А если меня не будет? Ну, давайте вещи называть своими именами. Мы надеемся, что коррупция на самом деле это не то, что я в розовых очках. Ее по чуть-чуть, как бы там, наверное, становится меньше. Но ты отдаешь регулировать вопрос кому-то, кто теперь, самое главное, не профессионал в твоей работе. быть из инду -из значит Значит, да. тогда нужно либо это делать. Таким образом, чтобы люди не имели отношения, либо должны быть, внимание, такие понятные, простые, выполнимые, однозначно, не трактуемые двояко критерии получения этой лицензии, чтобы коррупция как таковая отсутствовала. Примерно как в Польше. Деньги на счету. Наличие сданного экзамена, но не в министерстве. А, допустим, не знаю, ФИОТА ты сдал экзамен, и наличие страховки, которую ты взял. Да. У вас нет права мне отказать. Я собрал документы, так, вы не можете мне отказать. Вот так, так это должно работать. Так в Польше ты лицензию на экспедирование получаешь в том же окошке, в котором выдают лицензии на такси, Правильно. водителям номера и всех кто И я хочу тебе Все. сказать Все. опять То есть ты же ты принес, принес пакеты, Его там пролистали. и выдали Этой тебе осенью название. у нас подошел срок проверки первый по нашей лицензии. Я, будучи директором, ездил, ездил со своим сотрудником, который, ну, как бы где-то там помогал, может, потому что моя польская далека от идеала. Я могу сказать, ребята, ну, это важный момент. Фактически это государственный офис. Мы пришли, мы привезли документы, мы все показали, показали копии документов, штатка, кто у нас из людей сдал этот экзамен, само собой не есть, потому что здесь это нужно, и там не один человек. И э, просто, ну у нас так, хотя бы достаточно, по-моему, даже одного, если я не ошибаюсь, mm -hmm. здесь это достаточно просто. Если мне память не изменяет, нас попросили, копии каких-то еще документов. А, важный момент, то, о чем ты говорил. Доказать, что ты не являешься бумажной компанией тем, что ты выполняешь свою работу. То есть делаешь перевозки. У нас, кстати, не проверяли. Мы ну, я я, я просто постепенно... верю делюсь опытом на камеру, да. а, ты должен показать инвойсы и документы, что ты работал. И там выборка условно раз в три или в два месяца, там раз в три месяца или раз в полгода показать. И где-то что-то наша девочка-бухгалтер, когда готовила, может не так посчитала календари, и там условно вот я сдал инвойс за июль, а они говорят, не-не, ребята, июль хорошо, но, пожалуйста, если можно, вот там условно, там июнь 22 там май 19 вот эти периоды, если есть, так как перевозки были все время, проблем не составило, сложили, по e-mail отправили, никуда я не знаю. пришлось снова ехать, и вопрос закрылся. Что-то в течение, там, ну, с учетом бюрократии, недели-полторы это заняло. Я не знаю, как это было бы у нас. Опять же, это вопрос, как будет проверка. На текущий момент, чтобы я не занимал все время, ситуация следующая. Позиция МЭО какая? Первое. Лицензирование не должно быть ограничивающим фактором по выходу на рынок, а скорее оценка компетенций и финансовой спроможности, то, о чем мы говорили, наличие сотрудников. Разошлись на том, что у всех членов правления, да и не только у них, есть свое право подавать эти идеи. Ключевой момент, который пока не осен, как это потом администрировать, то есть какой офис и кто это будет. Потому что я очень сомневаюсь, что наше, да и любое государство отдаст какой-то общественной организации право выдачи этих документов. Значит, кто-то будет это администрировать. Будет вряд ли, да. это, будет, это пока на ну, будущее. Ну, надеюсь, что я тебе все понятно изложил. Да, это. спасибо за информацию. Я, правда, все чаще слышу о том, что не ищи и не жди логики в Украине. Будем надеяться, что это будет приятным Ізміненнями исключенням. Ну і побачити ситуацію, метро да. метро. Вибачте, логіка є. Просто закажу треба правильно то, що на питання ми боїмося зробити ще один, ще одну кишеню, ще одну щоб... щоб... да, відділу да, щоб... саму ідею не угробити в початку. Тобто да, логіка є, але да, немає виконання щоб... правильного да. і забезпечення. І тут же ми опять упираємося в компетенції, правда? Так. Так.